Друзья, сейчас будет действительно несказанно интересно, потому что мы приглашаем на сцену многократно сертифицированного нами гения, поэта и мастера импровизации Константина Несказанского! Спасибо за представление. Блин. Я вам честно хочу сказать, после выступления трех первых авторов я решил просто нажраться, короче. Это было так круто, короче. Я там такого не слышал. И, честно говоря, вот додумал, что здесь не соберутся такие люди, ну, лето, как бы, да, там все в отпусках, туда-сюда, короче, а здесь вообще жесть, короче. Ладно, что, я так попробую что-нибудь прочитать где-нибудь там, отдаленно, в общем, да, это. В общем, я сегодня вспомнил просто тему, тема такая, что посвящение стихов, да, там, ну, точнее, откуда берется там муза, там, да, там, что-то такое с этим связано, в общем. Да. Пробуждение, да, пробуждение. Ну, пробуждение в стихах. У каждого свое пробуждение. Поэтому начну с стихотворения, которое называется «Истина». Возьму подсказку. Я за сутью ушел в глубины этой жизни, как будто в аду. И познаю, что все миражи лишь, возникающие как в бреду. С виду вроде бы истину видно, и ее я имею в виду, когда кажется, скоро настигнешь, поспевай за ней на ходу. Кто ей дал эти быстрые крылья и невиданную красоту? Соловьиная песня так манит нас, и трясина так тянет ко дну. Подбираясь к ней ближе и ближе, скоро вот уж ее ухвачу. Эту суть от других отличишь ты отголоском пронзающих чувств. С ней все тайное станет вдруг видно, словно факел светит нам тьму. И в тиши мелодично возникнет серенада из песенных струн. И словами тот миг не опишешь, много мыслей приходит на ум. С ней богаче становится нищ, и честнее нам кажется врун. Ее смысл весь мир не постигнет, служит зло она или добру. Бескорыстно или цинично, и так много еще почему. Кто-то в жизни находит их тысячи, а кому-то не видно одно. Днем с огнем ее не сыщешь, хоть маячит у всех на виду. Теперь кое-что из такого более-менее новенького, да, там недавно написанное мной стихотворение, я еще его здесь ни разу не исполнял. Навеянные тоской, пробуждение. Вот Гёте сказал, во мне меланхолия тихое начало, всегда поэтический дух пробуждал его. Поэтому моя стезя, короче. Да, чисто вот такое летнее время, тут дожди, холод, слякоть, в общем, близко. Как будто бы люди не искренне мысли. Не то чтобы все, нету смысла. Даже над городом тучи нависли, дождь опадает, улица чистит. Быстро летят календарные числа, будто полжизни прошли, просадился. Стих мой неровный, мысли отвыкли, будто под прессом проблем утихли. Как бы все чисто, чисто по жизни, правильность действия, обыденность мысли. Свет за туннелем далеким не вспыхнет, даже в любви постоянства не слышишь. Где бы достать то, что в сердце забрызжет, то, что по-новому несет людям истину, то, что на свету небесном очистит.
что без обмана нас знает, заставит нас мыслить. Там, где корабль несет нас по жизни, верю я, есть одинокая пристань. Колеблется в мире живые частицы. И даже искал, да быть нужно. Искал. Ну, дабы не быть многословным, последняя тема, это, в общем, будет, относится к шизофрении, тут уже озвучено, вообще прям советская. Такая конкретная шизофрения меня накрыла, короче, я не знал вообще, что с ней делать. Ну ладно, в общем, что-то получилось с этого, я попробую это сейчас прочитать первый раз. Подружись с ней. Я с ней вообще, блин. Она моя подруга-друга. Мое сердце прострелено выстрелом. Не из ножен кровоточащих, от пули шальной и внезапно так, словно солнце, луч света мерцающий. И мерцание лучей тех не истина. Не любовью они озаряют нас, они суть лишь тоску и неискренность. Одиночество у них отражается. Лучше б мучились, меньше бы маялись мы в мечтах свои дни проводящие. От любви то смеемся, то каешься, и мурашки по телу опускаются. Стань рабом своей цели бушующей, прокляни все вокруг, что мешается. Упади, добивайся распутства, как огонь твоя честь трепыхается. Поднимись же с колена одиночества, не позволь унижению распутствуй. Расскажи, как сбывалось пророчество, победи оголтелость растущую. Не по правде мы здесь присмыкаемся, да и что от любви нам охотницы? У Амура стрела не кончается, и тает она где ни попадя. Так зачем же на сердце злорадствует? Не оно виновато, что глупое. Выбрось мысли, кончай унижаться, попытайся быстрее обмануть его. Не по делу ты сердце шатаешься, как старуха с корытом на паперти. И зачем кровь по венам гоняешь ты? Посчитай лучше тангенсы с катетами. Посмотри, ведь любовь сердовольная, похотливая и очноватая. Ну а коли она красивая, то зачем перед ней унижаться так? Победи ее честью и совестью, растопчи ее умом и поступками. Не гнушайся ни боли, ни смелости, поклянись только лучшими чувствами. Так и год пролетел, и полжизни так. И война до сих пор продолжается. Побеждают то дуры, то гении, то уроды, то и красавицы. Спасибо.